Бог дрібницях мода в деталях це шоурум на Ukrainian Fashion. Сьогодні в київському бутіку Ермене Джильдзені відбувається таємничий ритуал. сумізора. М -м -м! А ось і клієнт. Артеза, привіт. Рада бачити. Привіт, Алексію. Ukrainian Fashion сьогодні буде спостерігати за таїнство народження чоловічого костюму. Якщо ти не проти. Я не проти. Тоді пішли, нас вже чекають. Дякую. Владимир. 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 Я тут и Присаживаемся. Для начала хочу вам задать вопрос. Вы хотите заказать костюмы или пиджаки и брюки отдельно тоже носите? Ношу и пиджаки, и брюки, и хочу заказать костюм. Хорошо, тогда мы вам предлагаем. Технология Семизура для нас взагалі це щось таке новое, але но интересное. Слово даже новое чисто, ни разу я не слышу. Ну, э, сумизур – су мизур, это в переводе с итальянского «по мерке», mm -hmm. чтобы было более понятно, процесс э, каков происходит. Мы имеем в магазине примерочные костюмы, которые не для продажи, и э, одеваем в соответствии с особенностями и пожеланиями клиента, вносим изменения в спецордер. Я чувствовала, что э, перед тем, как клиент отрывая костюм від на Дзеня», до него дотыкается 500 рук. В производстве действительно задействовано очень много людей, начиная процессу того, как мы, они получают в электронном виде мерки, по которым дальше происходит все систему, эти мерки вносятся и происходит раскрой, э, потом это все передается на фабрику, где уже начинается пошив, и действительно, да, то есть и каждому узлу и, и детали и пиджака или брюк уделяется очень большое внимание. Сам процесс э с... С самого начала занимает где-то полтора-два месяца. Это минимально, потому что это происходит, шьется все в Швейцарии на фабрике. Данные мерки каталогизируются каким-то образом? То есть идет привязка размеров к непосредственно к имени и фамилии заказчика, и следующие костюмы заказываются уже по этим меркам? <связь> Если не происходит изменений, сторону плюс или минус тогда мы можем и, по этим и, меркам да можем шить каждый сезон не обмеряя а вот если вообще говорить про тенденции на весну лето вот, если мы замужем... На, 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 летние светские заходы, то если в тенденциях сейчас какие цвета? Я так понимаю, теплые и, может быть, яскравые подкладки? В этом сезоне заказывают костюмы и пиджаки и стараются сделать контраст подкладки, чтобы придать какую-то изюминку к изделию. что это модная Библия Эрмина Джильда Дзеня, да? можно найти все ответы на все вопросы. Так, каталоги, которые представлены, представляют Дзеня каждый сезон, то есть весна, лето и осень, зима. Один каталог лук идет для костюмов, один каталог идет для пиджаков и брюк. И здесь, как вы видите, представлены некоторые уже Я так во, понимаю, полностью, что да. это, это рубашка, это рубашка, галстук, это... Uh -huh. это костюм. Так что мы будем шить? Вы уже выначили статуарон, Мы будем шить отдельно штаны и отдельно пиджак. Пиджак синий с красным. А вот. а для штанов. Вот предлагают здесь а, такие такую. брюки, да, вот лук. Супер. Давайте. Рубашка можно Спасибо. посмотреть. Ну, там все набогато важче, Сами должны выгадывать и как скомбинировать. А вам человекам уже все вырешено завдяки маэстро. Галстуки вы тоже шьете? Галстуки тоже имеем каталог. Все, то что представлено в коллекции сезона. Даже возможен вариант под костюм выбрать индивидуальную подкладку. То есть, если у вас там серый костюм, например, да, можно выбрать вот по цвету. Вот более вечерние варианты. Модель. Вот представленные модели. Можно на две пуговицы, можно на три пуговицы. Однобортные, двубортные модели. Я думаю, в нашем случае, если вы заказываете укороченный пиджак, его можно заказать на две пуговицы. Ну все, теперь приступим к снятию мерок. Вдыхать, не вдыхать, да. то есть спокойно. Да, спокойно, да. Спокойно, да. Спокойно. Угу. Пожалуйста, сейчас определимся с пиджаком. Становитесь перед зеркалом. В принципе... сидит вопрос по комфорту. Как вы себе комфортно чуть? Хадірочне. Поки там відбувається інтимний момент зняття мірок, а до Дзеня він свій і особливий цікавий факт. Виявляється, бренд з більш ніж столітньою історією в рік виробляє понад 2 мільйони метрів елітної тканини. А це на секундочку 500 тисяч костюмів. І сьогодні ми присутні на народженні одного з них. опять же перед зеркалом для начала нам важно было определить размер у меня к вам вопрос да. высота сиденья вам нормально мы можем опустить пояс можем поднять не вот так вот нормально оставляем Походу, да? Да. ну учитывая что мы шьем катоновые брюки правильно не классические под пиджак вопрос по ширине брюк. В, в этой части мы заузим. В колени нравится, ширина внизу. Я бы заузили. Если можно, его покороче. Вы не смотрите на то, что рукава и сам пиджак глины, потому что все примерочные костюмы Master uh Garment -huh. идут в регулярном росте. То есть, естественно, здесь нужно работать смотреть все. Для этого мы и шьем. Рукавчик хотелось бы укоротить, но умеренно, учитывая, что это не костюм, правильно, пиджак. Возможно, вы захотите что-то одеть с коротким рукавом, mm -hmm. да, там, или футболку, или Можно немножко углубить пройму. Тенденции не предусматриваются в ближайшие месяцы на плюс, нет? На плюс? Да. Нет, нет, только на минус. Почему спрашиваю? Потому что мы тогда здесь более слим сделаем. Все, мы закончили. Дякую, большої. Тепер мене є костюм ручної роботи. Ну, це все завдяки ремені живі дзеня і Ukrainian fashion. Ваш модний орієнтир. орінки. в житті, скориставшись послугою made to measure, важко собі відмовити у задоволенні від сумізура. Тому що, як відомо до гарного, стильного і комфортного звикають швидко.